Чорнобильці Луганщини вийшли з мітингом до облдержадміністрації. Хотіли бути почутими і вимагали від влади повернення пільг, пенсій та гідного медичного обслуговування. Все це прописано у резолюції Всеукраїнської акції солідарності чорнобильців у боротьбі за свої права. Ми до сих пор не бачили в глаза програму розвитку чорнобильців. Тобто її не годової. Не то, що вже тарипологоді починається скоро. її до сих пор не бачимо. На місцевих рівнях. Это вот СССР не отказывается делать программы, так как нет областной программы. Хотя мы уже идем на то, что переламываем в свою сторону, и начинают работать они. Поэтому вам минус. Мы до сих пор не имеем статус для Чернобыльца. То есть мы не знаем, какое идет движение по стационару, именно по центру реабилитации Чернобыльца. По Кременной там был разговор, тишина. Мы уже говорили Полищук 25 числа апреля, я говорил, что если что-то у вас не получается к нам обращайтесь, мы свое поднимем движение по всей Украине, чтобы заставить именно этот санаторий отдать под область или какой-то путь найти решение вопроса этого. Далее у нас до сих пор этот стоит вопрос остро. Детей чернобыльцев отказалось государство кормить именно дошкольников и школьников. У нас и так много детей в области, их осталось там чуть-чуть. Города и областной центр могут найти эти средства небольшие, чтобы детей этих кормить. Мы не говорим уже за высшее учебное заведение. Также у нас стоит острая проблема онкология. Именно это инсульт, инфаркт, это с кровью заболевания, операционные моменты. Да? То есть нас это вынуждает к тому, чтобы человеку по онкологии, который нуждается в каком-то дорогостоящем препарате, Собирать кучу документов и сдавать на департамент здравоохранения. Зачем? Если у вас есть статистика, ведется в области, сколько у нас онкобольных по Чернобылю. Почему человек, поступающий в отделение, в онкологию, не получает эти лекарства элементарно? Зачем нам бюрократии это по кругу гонять? То есть вопросов много, и мы вас просим именно назначить нам встречу это, с губернатором, именно с... Это с расширенным советом председателей нашей области для решения насущных проблем. Потому что они есть, они не решаются, с нами критически никто не хочет разговаривать. Нам нужен это общий совет, это именно с департаментами нашей области и заниматься решением чернобыльских вопросов. Не просто на бумаге, а именно заниматься. Деньги в области есть, но не для нас, понимаете. Мы их не видим, не ощущаем. Заступник главы Луганской облдержадминистрации Ольга Лишек запевняет, керівництво области резолюцию поддерживает. Э, резолюцию со своей стороны мы поддерживаем, мы подготовим соответствующее обращение в кабинет министров во все инстанции, которые готовы и работают над тем, чтобы внести проект э, постановы законопроекта по решению вопроса, который вы поднимаете сегодня, и губернатором будет подписано такое письмо. Врешті обидві сторони домовилися зібратися з керівництвом області на нараду невеликою групою, щоб спокійно і більш конструктивно обговорити всі хвилюючі питання.